Сашука? Свананда Суккада Дас. Свананда Суккада. Это место где? Нет, не Суккадас, а Суккада Дас. Суккада Дас. Вот так он слышал. В Гадруме у него есть Свананда Суккада Кунджа. Не снимайте меня. Да я не вас, я слова ваши. Харе Кришна, Гаура Прия. Вы через 100 лет посмотрите на меня, а я буду таким же. А давайте я вас накормлю. Да, пусть, давайте, пусть не Это наши готовили. Что-то бананы промочать. Стой. Илюшка снимай. Ваня и баб. Ну-ка покажи. Покажи свой синяк. Пойдемте вниз. Пойдемте. Поздравляю вас. Чайный скинчер Махарадж. Киджай. Будет все хорошо. Пусть у вас будет бхакти. Как назвали? А вы же знаете. Знаю, но я хочу услышать от вас. Сарасвати. Сарасвати. У вас? Мананда, сокращенно. Сукхада. Сукхада. Харибол. Харибол Гуру При. Харибол. Some small pieces.
Now so many. लोकल मैनेजर शूज कहाँ रखना है? बैग में डाल लेते भाई इधर रख दीजिए, कहते कोई ना कोई भक्त यहाँ पर रहेगा। वृंदावन यहाँ पे रहते हैं, यू आर रिस्पॉन्सिबल। उसको बातों में नहीं रहना भाई। यहाँ पे रहते फिर अपने के दिया ना अमर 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 अरे खुलवा ये दिख रहा है तो टीचर महाराज हां Journalists, yes, come take interview. Newspaper. Пеппер как очень. Купить Sargoswami Prabhu ki jai. Sahagana Sarudamodar Goswami Prabhu ki jai. Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda ki jai.
जय श्री राधा स्वामी महाराज, जय परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी स्वामी श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज, जय परम पूज्यपाद शिक्षा गुरु वर्ग पूजनीय वैष्णव वृंद की, नगर संकीर्तन की, नगर संकीर्तनकारी भक्त वृंद की, श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। जय परम पूज्यपाद श्री चैतन्य गोजे माताचार्य परिव्राजकाचार्य वाद्य त्रिदांड स्वामी श्रीमद् भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय। आगत वैष्णव वृंद की जय। जय श्री हरिनाम संकीर्तन गायक श्रोत भक्त वृंद की जय। प्रेमानंदे पूज्यपाद विदंडी स्वामी श्री श्रीमद् भक्ति विजय नरसिंह महाराज की जय।
पद छाया मागे
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare
जय जय गोपाल जय जय राधा रमन हरि गोविंद जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमन हरि गोविंद जय
बोलो वृंदावन बिहारी बिहारी की जय। जय जय राधा रमन हरि बोल। जय जय राधा जय हो।
Worship was meditation. We hear this, but it is prescribed in the scriptures. And at that time also there is Mahamantra. Without Mahamantra, they cannot, but they could not get emancipation. Or Первую из эпох, Золотой век, Сатья-югу, методом поклонения Богу была медитация. Мы знаем об этом. Но также там присутствовало и Махамантра, присутствовало святое имя. Без святого имени они не могли достичь спасения, не могли достичь цели жизни. Satyuga Mahamantra is this Narayana Paraveda, Narayana Parakshara, Narayana Paramukti, Narayana Paraguti. This was the Mahamantra of Satyuga. Это была Махамантра Сатья-юги, Золотого века, первой эпохи. In Treta Yuga, we find that in the scriptures, the Rishi Munis, they have prescribed that they could not perform meditation because of their attachment to worldly things. The Rishi Munis prescribed you should do yoga, oblation. Your objects of attachment should be given to the object of worship, so that you can get concentration. For that reason, yoga was prescribed for Treta Yuga. But at that time, there was also Mahamantra. Rama Narayana Ananta Mukunda Madhusudana. Krishna Keshava Kangsare Hare Vaikuntha Bhamana. This is Tarak Brahmanam. Tarak Brahma means by uttering the Mahamantra, they could have emancipation. They could have deliverance from Maya and get the highest objective, lotus feet of Supreme Lord. They used to this Mahamantra. Rama Narayana Ananta Mukunda Madhusudana Krishna Keshava Kangsare Hari Vaikuntha Bhamana. Трета-югу, следующий из эпох. Риши, Муни, великие мудрецы, великие святые, они видели, что люди стали привязаны к объектам своих чувств, к объектам своих чувственных наслаждений. Поэтому они увидели, что они не могут совершать медитацию. Они предписали им ягью, предписали им делать жертвоприношение. То, к чему мы привязаны, посвятите это Всевышнему Господу, предложите это Богу. Тогда, если объекты своих наслаждений вы отдадите Богу, то и ваши мысли, ваше сознание также устремится к Нему. Но и в Трета-югу, хотя методом поклонения было жертвоприношение, даже в эту вторую эпоху также присутствовала Махамантра, также присутствовало Святое Имя. In Dapar Yuga, next degraded age, Dapar Yuga, half righteousness, half unrighteousness. The Dapar Yuga people, they could not perform yoga because they could not utter mantra rightly, because they are given to senses. The Rishi Muni, they found the Dapar Yuga people could not perform meditation, could not perform oblation. They are advised to do worship of Jesus, so that they can engage all their sense organs and object sense organs for the service of the Supreme Lord, and they can get attachment, love for the object of worship. But at that time also, there was Brahma Maha. Hare Murare Madhukaita Bhar. Gopala Govindam Kunda. Yogesha Narayana Krishna. Nirasran Vangdava. Следующую, еще более деградировавшую эпоху, которая называется Двапара-юга. Люди уже не могли произносить правильно мантры, необходимые для жертвоприношения, потому что они не могли уже контролировать свои чувства, свои органы чувств. Видя это, Риши и Муни, великие мудрецы, великие провидцы, дали им другой метод поклонения. Поклонение божеству Господа, поклонение святому образу Господа в храме. Займите свои чувства в этом поклонении, и куда будет направлена ваши органы чувств, куда будет направлена деятельность ваших чувств, там
туда у вас будет направлена привязанность, у вас разовьется привязанность, у вас разовьется любовь к Всевышнему Господу. Но и тогда Двапара Югу, хотя основным методом поклонения было поклонение в храме, все равно присутствовала Махамантра, все равно присутствовала Тарок Брахма, то есть спасающее имя, без которого цели жизни, любви к Господу и спасения из этого мира достичь было невозможно. Это Махамантра была Хари Мурари, Мойду Кайтабхари, Gopala Govinda, Mukunda Shaurya, Jaggisha Narayana Krishna Vishnu Nirasrani Mang Jagadisharam. But in Kali Yuga, most degraded now in Kali Yuga. But one best quality is this: by uttering Harinam, the people of this Kali Yuga can get highest objective. This is their great fortune in that sense. But it is most degraded. In this age, they cannot do meditation, they cannot do oblation, they cannot do even worship of deities because they are diseased. So they are advised to do only chanting of the Hari name, only chanting of the name of the Hari. And that Mahamantra is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. By doing this, the Kali Yuga people will get their highest objective and deliverance from Maya. Сейчас Кали-юга самый деградировавший, да, как век, когда деградация достигает своего предела. Но у этого времени есть одно удивительное и замечательное качество, замечательное преимущество. На то, что просто воспевая святое имя Господа, воспевая Махамантру, люди этого века могут достичь высшей цели жизни. Они не могут совершать медитацию, они не могут совершать жертвоприношения, они не могут поклоняться в храме, потому что они больные, но просто воспевая святое имя, они могут достичь высшей цели жизни, спасения этого мира, любви к Кришне. И это Махамантра Харе Кришна. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. You will do Mahamantra and you repeat. Он будет воспевать Махамантру, а вы должны повторять. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,